Это Казахстан! Жаса Қазақстан! Сарыға ауылыға қош келдіңіздер. До Минова 10 километров остается. Вот я приехал в Сарыға. Так, мына. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ой, ағам. Атыңыз не? Серік. Серік маған жардам беріп жатыр. Алла разы болсын. Ата-анасы аман болсын. Үйленгенбісіз? Бала шақалар аман болсын. Бұл жігіт Мейірбек пе? Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Сол болса. Рахмет. Шаршама. Жаса Казахстана. Жаса. Вот, дорогие друзья, еду по трассе Атрау, в сторону Вейнау, уже скоро Вейнау. На дороге встречаются молодые ребята, но они очень внимательны насчет велосипеда, останавливают, спрашивают, поддерживают. Помощь надо, жардам керек пе. Вот молодые ребята мне помогли, горячую лепешку дали, сейчас наберу силы и доеду до границы. Рахмет, жаса Казахстан. Жаса. Жол болсын, шаршама. Рахмет. Давай. Ой, молодец. Рахмет. Аман бол. Дорогие друзья, через 10 километров будет Бейнау. Я продолжу в сторону границы Каракалпакии. Вот внимательная молодежь в Бейнау меня поддерживает. У меня силы не осталось доехать до кухни где-нибудь. Ну вот, Мейірбек, рахмет балам. Спасибо большое. Рахмет. Вот таких людей побольше, и я доеду до границы, до цели. Жаса Казахстан. Вот Мейірбек проверяет мой велосипед, мой конь. С таким грузом. Қалай, Мейірбек? Дұрыс па? О, молодец. Жарай. Ну как? Нормально? Груз какой? Тяжелый, да? Вот такие ребята помогли мне. Силу дают.